Всем привет! Очередная поездка на Ворошиловские водопады. Смотрим, будет интересно. Заправил полный бак, созвонился с Андреем. Ну что, Андрей? Я предлагаю вот такой метод парковки. Все, начинаем пеший свой маршрут. И мы вот так поднимались, они в итоге прям нашли выход. Прям и уходили вот сюда, на гору Японку. Начались заросли площадки. Вот камень здесь вот большой. В нем когда-то в центре как бы возвышался такой небольшой кристалл какой-то. Кристалл. Вообще, вот он, вот этот джунгли. Ключ Ворошиловский. О, мегалит. Смотрите. Получается, что сопка россыпи вот здесь, рядом. Достигли мы своей цели, покупались, насладились красотой мест этих, перекусили, собираемся в обратный путь. Да мы еще вернемся.